Я в Vice-City. А что, вы всю ночь работали на Vice-City? Нет, я работал, я до 12 часов работал в Vice-City, думаю, блядь, надо переходить, а там не было путевки в обратную сторону. Не путевки, а это, билета не было. Мне кажется, он просто уснул за того, что пережил такой стресс, думал, моток не вернут. Так еще и тревогу включили, вот бедняга. Да-да-да, я знаю. И чё, как? Чё-то мы слышим. Давай еще послушаем. Устал, малый, что ж вы не даете поспать ему? Потом Я ему свой. даже не звоню, ну, хотя он меня везде позаблокировал. Он сказал, за 3 миллиона разблочит меня везде и простит. Я такой, ну ладно, хорошо. Горман. А? Для сколько собак, ебать в рот. Зайд, ты включил бандиком? Ладно, попозже сам зайду. Хорошо, давай, Лех. Жень, ты слышишь, да? Я у меня тоже на максимуме. Сейчас, ну что, чуть-чуть спишь? У тебя, кстати, обнова уже закачалась, да? Полностью. Чё? А, я, оказывается, на своем интернете все время еще. О, может, стрим у ЗГА сейчас идет. Я не думаю. Спроси. Кстати, Мина, по крайней мере, знаете, там Гера это самое творит. Ого, вот это жесть. Это нормально. Ого, вот это он же жесткий. А у нас... Слышишь, Женя, у нас есть челик Гелик Громов?
Ну вот, я YouTube нашел. Гелик Громов. Чё 5 минут? Они выключили 5 минут назад все сервера? А. О, значит, сейчас будут врубать. Их, наверное, сейчас еще раз на всякий случай рестартнут и все.